Почему с Россией не соединяет сегодня? Не знаете? Привет. Я не знаю по сегодня. Я сам с Украины хочу соединиться с Россией. Ну и соединяюсь с Россией. А меня не соединяет. Я из Харькова. Мне написано, что вы из Германии. Да, так и есть. Я из Германии. Я немножечко с россиянами пытаюсь пообщаться. Я вас понял. Я вас понял. Только что перед вами общался пару минут назад с каким-то немцем, ну, судя по всему, с эмигрантом. И, судя по всему, с, как бы это сказать, пораженным любителем Путина. Мне одно непонятно. Чего они сидят в Германии? Ну, ехали по к своему Путину, раз там так хорошо. Потому что здесь хорошо. Ответ очень простой. Понятно, понятно. Я, знаете как, я немножечко в Германии... Как беженец мне здесь хорошо конечно меня здесь кормят поют он утверждал что все ]とか... украинцы которые приехали нет не в том дело но дома то у меня было сто раз лучше ну понятно дом есть дом дом е дом. Дом. И, и, просто как бы сказать эмоционально да и в деньгах там немножечко там лучше, там не то, что мне здесь сегодня дают, а но не в том дело. Зарабляла сам, э... самостоятельно, да? Да. Я, ну так, без лишней скромы, я не хватал звезд неба, но свою семью я кормил один, я работал один, и пускай на наш, как бы это сказать, не минимум, а достаток, Ну, хватало. Я розумію. А з якого міста ви поїхали в евакуацію? Місто Нова Каховка. Да. Добре, що встигла. Чи вже з під окупації їхали? Вже з під. А як вдалося? Нова Новокахов... Каховка була, була під да. окупацією в перші години. В перші години, так. Да. Перша година це так. А як вдалося виїхати через Кацапію Крим чи як? Так, через Крим. Були проблеми? Ні. Ні. Все пройшло достатньо. Те, що там на кордонах там трошки затримування, але таких от як проблем не було. Ну добре, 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 що пощастило. Бо я знаю, що коли е з Харківської області багато хто. Ні, багато хто і виїхав, але багато хто вже нікуди не поїде. Ніколи. Алло, ви зависли? Ау, ау, ау. Вы зависли. Вы зависли, дружим. Жаль. Жаль. Дуже жаль. Было бы цикаво. Дуже цикаво. давайте зачекаем. Может, у вас єднається. пока что пепси себе налив, налив. Джи, -джи, джи пана Камиль, дякую вам, дякую, я побачу. Дуже дякую. не удалось. Да? Нет, я не слышал, о чем речь. Я про по у меня тут трофейная есть, видишь. Ясно, ясно. Ты типа сейчас притворяешься, что ты из России. Хорошо, я сделаю вид, что поверю, давай пообщаемся. Я из Абхазии, русская меня зовут. Абхазия это Россия. Я же типа не видел А Абхазия это пришла. Россия. Абхазия это Абхазия. Да, интересно. А скажи мне, ты в какой части Абхазии? Которая в 2008 году была присоединена или которая была до этого э, частью? А Абхазия не присоединена ни к чему. Осетия, да? Я все время путаю просто. Извини, я не хотел тебя обидеть. Вот. Я не хотел тебя обидеть. А что, разве Абхазия не стала частью Российской Федерации? Нет. нет? Зайди в интернет, посмотри. Я смотрю, ты подготовлен. Я, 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 ну, я же не могу все знать. Я вот, ты, тогда мне интересно с тобой побеседовать. А скажи Судная мне... Южная Осетия и Абхазия не являются субъектами. Неотклеимой частью и субъектом Российской Федерации. Ага. Это как непризнанные страны. Ага. Просто у Грузии их Россия забрала. Нас и Южная Осетия. Ага. А Северная Осетия... Она была в России. Да, есть вот я и хотел спросить. Ты из какой части э, Абхазия? А, такая. А... Сухум. Да. Сухум. А, Сухум. Я понял тебя. Да. А скажи да, мне, да. Э, как, какая у вас там валюта ходит? Рубль, доллар. Знаю. Ну, официальная валюта Любая. какая Госу... ну, государственная, непризнанная республики. У вас же там есть бюджет, чем-то наполняется. А при, чем при чем тут валюта присоединения, не Не-не, при да? я не могу понять, не, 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 говорю, при чем. не при чем, согласен. Гражданство Абхазии, оно подразумевает под собой что: службу в российской армии или в Абхазской? В Абхазской. В Абхазской Прися? Я... Чтобы ты понимал, у меня даже нету паспорта России, то есть гражданство даже не дают. А, а деньги... Я громадянин, я громадян Абхазии. А деньги ходят рубли, да? Рубли, рубли. ходят, да. Ну, вот, вот мост наш, посмотри, пожалуйста. Вот. Зачем мне ваш мост? Ну, если у тебя сомнения есть, то я отсюда. А как ты думаешь, я по мосту могу определить, Абхазия это или нет? Не по мосту, не по мосту, просто вдруг ты там на чужом интернете копать, Абхазия там потом... Как будто я тебя обманул. Не-не, я наоборот Это интересуюсь у тебя. Я хочу узнать побольше. Сухуми стал лучше жить после того, как вы от Грузии отсоединились? Ну, в восьмом году и в двадцать пятом году тупо сравнивать. Ну, лучше стал жить не из-за того, что от Грузии отсоединились, а лучше стал жить просто, ну, просто стал лучше жить. Mm -hmm. А в школах у вас преподавание на каком языке ведется? На Абхазском, на русском Так на Абхазском или на русском? Математику на каком языке преподают? На Абхазском и на русском Математику на каком языке преподают? В Украине математику в каком языке преподают? На каком языке? Преподают? На украинском Что нет? Я да? что то не верю Хорошо. Не веришь? А, в это... а, Я в... уже а как ты думаешь А в Италии на каком языке преподают математику? Ну ты, конечно, капец сравнил и в Абхазии. А, и Абхазию зря сравнил. Я языка угу. зря согласен, зря сравнил. Хорошо, а вот физику на каком языке не, в, в Абхазии преподают? Ясно, ясно, сейчас... не, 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 я не-не-не, я с тобой разговариваю без всяких, перестань. Ну зачем ты ругаешься со мной? Я с тобой вежливо разговариваю, я старше тебя в конце концов. Либо ты Надо... меня будешь подкалывать, я переключаюсь, либо нормально беседую. Я спрашиваю, на, на каком языке преподают математику в абхазии? Ты сказал на русском. Ты спросил на каком в Украине? Я сказал на украинском. Я сказал на русском и на абхазском. Математику на абхазском? Ты же сказал на русском. Да. Да. Нет. Да. Нет. Я сказал. На абхазском и на русском. Ты сказал преподавание в школах на абхазском и на русском. А математику на русском. Ну, зачем ты из меня дурака делаешь? Ты какая ты чё, я чё интересую? Не, никакой, никакой. Ты, я ты не спросил, сказал. на каком языке преподают математику в Украине. Я тебе сказал, на украинском. Это вызвало сомнение. Ну что ж, ты, я, не я, я, тебя, молодец, я не могу поздравляю. тебя переубедить. Пускай сомнения твои останутся при тебе, это дело твое. Если ты считаешь, что так в независимой стране не можно ты преподавать ты математику ты на ты иностранном ты. языке, это тоже дело твое. Если ты считаешь, что в независимой стране должны официально ходить деньги... Чужого государства И это не имеет никакой разницы И это тоже дело твое Если ты считаешь, что российский народ Вам ближе культурно, ментально и исторически Чем грузинский Это тоже дело твое Если тебя обучили этому Подожди, И вложили тебе в голову То это тоже дело твое А вот то, что твои парни Из Абхазии Официально нету Гривна для долларов есть обменные пункты, банки. Как нет? Там доллары ходят. Не, ходят. не ходят в Украине доллары. А весь расчеты, все расчеты внутри Украины происходят в украинской гривне. И так всегда было с момента ее появления. А потому что абхазской валюты нету хорошо. В чем абхазской тут валюты? нету валюты? Валюта, Валюта в ходит в качестве обменной валюты. Но все платежи внутри Украины производятся только в гривне. Ты можешь прийти в банк, поменять хорошо, доллары Прийти в банк, поменять доллары э, на гривну и расплачивать. Ты не можешь прийти в магазин и заплатить доллары. Это и в Абхазии можно. Что можно? Я тебе скажу больше, в у можно тебя рубли купить, ходят. В Афгазии, ты, ты в магазине чем расплачиваешься? У вас валюты своей даже нет. Какое же вы государство? Нет. Ты понимаешь, о чем я говорю? Когда мы в Грузии, в Грузии были. В Грузии ну, лари пола, ходят. В Грузии лари ходят. А у вас рубли. Я тебе пример приведу. Если ты меня послушаешь минуту, я тебе приведу пример. Смотри, 1941 год, город Харьков, где я живу, на границе с Россией. Он был занят Гитлер, он был занят гитлеровцами, немцами. И вот как только сюда зашли немцы, они сразу ввели свою валюту. Так точно и Россия э, оккупировала вас и даже не признав, как ты утверждаешь, статус вашего государства. Она ввела свои деньги. А это и есть элемент, элемент оккупации. Нравится тебе это или не нравится? Но нет, ну, нет, нет, так нет. нет. Россия здесь никого не убивала из наших. Ну, извини, в немцы в Австрии тоже никого не убивали. И в Чехии немцы, в Чехословакии тоже никого не убивали. Ну, и там, и там ходила марка. Понимаешь? У меня вопрос к тебе. Давай. Подожди, у меня есть пытание. Давай. Слушай меня, слушай у тебя российский прапор стоит. Если ты из Харькова, во-первых, и так Россию я, Уже, я, там, я нет, не Я, я никакой ненависти говорил. к России... Ты нет, голову, нет, не, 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 подожди. Ну, во-первых, не матерись. Ты же э, вроде как Абхаз, не русский. Зачем ты материшься? А, все, ты задал вопрос, а ответ тебе не нужен. <связь> а потому что нема тебе шо відповісти. Бо нема тебе шо Ты навіть живучи в Абхазии, на оккупованной территории, ты е раб и цим пишаешься. А у нас крылья. Поехала далее.